Добрый день, суток всем. Зададим такой вопрос картам. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что же стучит в вашу жизнь? Здесь ваш дом. Что гремит? Любовь гремит. На пороге стоит. Ух, какие-то большие деньги. Ну и давайте еще спросим. Сейчас. Сейчас какая-то встреча. Через час. Через час какой-то важный господин. Вечерочком. Как бы женщина ожидающая. Может быть, вы сами? Ночкой. Ну, а здесь какое-то ограничение. Какое-то ограничение свободы. Вот такой расклад получился.